Казахстанцы бурно обсуждают видео с кортежем, который беспрепятственно пересекает блокпост закрытого на карантин города Алматы. Ролик с бесстрашными мужчинами появился в социальных сетях. Молодые люди на дорогих автомобилях, а в колонне были Бентли, Кадиллак и Гелендваген, свободно проезжают полицейский кордон, и никто их даже не пытается остановить. Заканчивается этот ролик и вовсе праздничным застольем. Видимо, на него и торопились мужчины. Оказалось, что среди участников банкета был и начальник криминальной полиции Алматы Жанбулат Зиадин. Его уже отстранили от работы, ну а правоохранители тут же заявили, что нашли нарушителей режима ЧП и наказали. 3 водителей элитных авто и 2 пассажира арестованы, еще 2 разыскивают. У казахстанцев, конечно, возникают вопросы по поводу избирательности наказания за правонарушение. Одни могут свободно проезжать блокпосты, а других арестовывают просто за поход в магазин. Это кадры из Павлодара. Там мужчину задержали за то, что он вышел за хлебом без маски. Все, пойдем, сейчас прокуратуру. Я за хлебом вышел, вы что творите? В итоге за неповиновение стражам порядка житель Павлодара отправился за решетку на 3 суток. С масками вообще история непонятная. Санврачи уверяют, что носить их на улице не обязательно. Однако полицейские настаивают, что повязки должны быть у каждого. Вы бы уж определились. А еще ситуацию подогревают различные теории заговора о происхождении коронавируса. Почему некоторые казахстанцы не верят в опасность пневмонии нового типа и чихать хотели на официальные запреты? Мы разбирались. Они облизывают унитазы, Hey, it's Corona time right now. устраивают пикники и шумные тои. Коронавирус, нет. Коронавирус, нет. И это в то время, когда весь мир так или иначе живет в режиме ЧП и борется с коронавирусом. Вот только некоторые уверены, что все это чья-то выдумка, другие же просто плевать хотели на карантин. А почему она у вас внизу? Как и вот эти алматинцы, которым правило не помеха гулять с ребенком на улице и записывать ролики для соцсетей на спортивной площадке. Замечание участкового о домашнем режиме у компании тут же вызвало громкое несогласие. Вот меня. Смотри, на меня. На меня ребенок, да? Ты чем напрягаешь? Ты чем напрягаешь? Сейчас рот закрой. Не знаешь ни хера. Арман! Что, драться будем? До крови, братан? Чтобы объяснить парням, что дышать воздухом и качать мышцы можно и на балконе, полицейскому даже пришлось вызвать подкрепление. Пыл спортсменов поутих, когда на них надели наручники. К нарушению правил карантина добавили и более тяжкие статьи. Их действия квалифицируются по статьям 380 «Применение насилия в отношении представителя власти» и статья 378 «Оскорбление представителя власти». Грозит минимум 3 года лишения свободы, максимум до 8 лет. Всего в стране за решетку отправили уже 1500 нарушителей режима ЧП. Еще больше тех, кто отделался штрафом. Но почему на многих не действуют никакие предупреждения? Чтобы пробраться через блокпост, они готовы ехать в кузове самосвала, платить таксистам большие деньги за обход тайными тропами, а уж походы к проституткам и без того небезопасные. Период буйства вируса совсем трудно объяснить. Но социолог попытался. Говорит, люди не боятся, пока угроза не видна. На самом деле сложно оценить, понять, что из себя представляет угроза. Да? И цифры, которые показывают, сейчас более 1000 человек уже зараженных, на самом деле это даже для нашего населения не такое большое число зараженных. И так как люди с этим не сталкиваются в своем собственном окружении, конечно, возникает вопрос, а существует ли это на самом деле. Алматинец Александр Свинцов на этот вопрос отвечает уверенно. Я лично считаю, что
Сама эта пандемия глубоко надуманный факт. Я не верю в его такую смертоносность, которую сейчас кричат на всех углах. Если мы посмотрим статистику, от туберкулеза, от чехотки, да, погибает гораздо больше людей, чем от этого вируса. Но никто никаких танков никуда не вводил. В смертоносность вируса он не верит, а верит очень модным сегодня теориям заговора. Мужчина давно безработный, и времени детально изучить вопрос у него было много. Сейчас же доказано уже, что это боевой вирус, что это на самом деле просто недоработанный вирус, который вырвался из одной лаборатории в Ухане. Социолог Серик Бесимбаев считает, люди начинают объяснять какие-то вещи через конспирологию от того, что официальные источники делают это не всегда хорошо. У нас граждане скептически воспринимают информацию, которая идет из официальных каналов. Это связано с неоднократными случаями, когда люди получали одну новость, одну информацию, потом через некоторое время получалось совсем по-другому. И то, что объясняется им через конспирологию, кажется понятнее, чем эта информация идет от официальных источников. Вот только соблюдать карантин Александру Свинцову все же приходится. Из дома выходит только в магазин и на прогулку с собакой. Ведь штраф за нарушение режима придется платить вне зависимости от убеждений. Сейчас никуда выходить нельзя, поэтому приходится соблюдать карантин. Репетитор Сауле Бекмуратова теперь вынуждена заниматься со своими учениками дистанционно. Хотя считает, что власти приняли слишком уж строгие меры из-за вируса. Не так страшен он, как его малюют, считает женщина. Я, конечно, не медик, но все-таки как-никак мы все люди начитаны, мы все знаем, поэтому считаю, это как бы пневмония, грипп, вот это вот вместе взятых. Мы можем как бы своими народными методами, то есть своими методами, которые употребляли наши бабушки, дедушки, да, мы можем сами вылечиться. Вот только народная медицина не смогла спасти больше сотни тысяч больных коронавирусом по всему миру. Но и это учитель начальных классов объясняет по-своему. Одна женщина, пожилого возраста, умерла от сердечной недостаточности, то есть от давления. А выписали, что она умерла от коронавируса, понимаете? Это паника, вот это вот, этот флешмоб скорых машин. Серик Бесимбаев тоже не одобряет некоторые методы убеждения наших чиновников. Говорит, акция с караванами неотложек была лишней. Важна коммуникация и умение разговаривать с людьми на доступном языке. Все-таки нужно выбирать более простые способы. И кроме запугивания и создания ажиотажа, нужно еще просто на простом языке объяснять и подключать к этому разных людей, ученых, врачей. Подключиться лично решил Аким Талдыкоргана, чтобы навести, наконец, карантинный порядок в городе. Наметанный глаз чиновника сразу разоблачал лжецов, праздно гуляющих на улице. Где распечатать? Пойдем, покажи, где распечатать хотел. Ты не знаешь, что нигде не работает, что ли? Что врешь, надо стоишь? Первое предупреждение. Пристыженные первым предупреждением градоначальника люди тут же спешили запереться дома. Правда, некоторые так просто не отделались. Водители битком набитых автобусов еще долго будут помнить встречу с большим начальством. Ой, пойди сюда. Иди сюда. Послушайте, перчатки, а? Послушайте, надо оформить вот их надо. Да, его оформить. Заработав штраф, водитель теперь, возможно, будет носить маску. Вот только пассажиров от этого меньше не станет. Если люди не будут сидеть дома, то никакие антисептики не справятся с вирусом. Верят в него или нет? Юлия Яскевич, Анна Иломенко, Айман Якинбаева. Большие новости.